А вы знали, что первые российские беспилотники появились еще при царе-батюшке? Ну, если совсем точно, при Романовых. Звучит неожиданно, но это не байка. И если эту историю рассказывать нормально, а не как пресс-релиз или лекцию для скучающих студентов, довольно быстро становится понятно, что все разговоры про дроны это вчера придумали, это как из серии интернет появился вместе с айфоном. То есть удобно, красиво, но к реальности имеет примерно такое же отношение, как анекдот про прапорщика, который потерял автомат и говорит: зато ремень целый. Ну, давайте подробно про наши беспилотники от Романовых. Это программа защиты исторической справедливости патриотического движения Победа 945. С вами я, Павел Кухаркин, и я вас прошу всегда об одном и том же: подписываться, делиться этим видео, писать комментарии. И, кстати, напомню, что наши видео доступны на других языках в субтитрах, поэтому делитесь с друзьями, кто хочет читать параллельно на другом языке. Поехали! Сама идея убрать пилота из самолета и заставить железяку летать без человека родилась сильно раньше, чем принято об этом думать. В тот период под рукой были гироскоп, провод и вера в инженера в то, что оно как-нибудь дополетит. Причем гироскопы тогда были не те аккуратные коробочки, как сейчас, а здоровые такие механические штуки, которые нужно было раскрутить, чтобы они держали курс. Работали они иногда как старый будильник. Вроде бы все идет как надо, а потом техника внезапно начинает жить своей жизнью. И вот наше время. В Крыму, во дворце Дюльбер, из архива ГА-РФ поднимают чертежи, которые связывают с великим князем Петром Николаевичем Романовым, внуком Николая I. Музейщики прямо говорят: перед нами ранние схемы беспилотного аппарата начала 20 века. Если смотреть на реконструкцию, все выглядит довольно просто. Баллон, пропеллер, крылья, контейнер и, главное, провод, через который этой конструкцией можно было управлять. По сути, это ранний прообраз беспилотной доставки. Только не еды и не посылки, а кабеля связи. Если перевести на современный язык, получается логика, которую мы прекрасно понимаем и сегодня. Отправить аппарат туда, куда человек сам не доберется. Получается, при Романовых придумали первый беспилотник, то, что мы сейчас называем БПЛА, как самое современное оружие. К сожалению, тогда воплотить в реальность его не получилось, плюс революция, и уже было не до беспилотников. Но затем приходит Советский Союз. В 1930-е годы СССР, как говорится, вошел в чат и говорит: а давайте мы это не просто обсудим, а попробуем сделать. Через Астехбюро под руководством Владимира Бекаури запускается целая линия телемеханики, где на расстоянии пытаются управлять всем, чем только можно. Танками, катерами, платформами и, конечно же, самолетами. Это были конкретные проекты с испытаниями, с аппаратурой радиоуправления, где сигнал передается по радиоканалу, а не просто по проводу. И это уже следующий уровень сложности, потому что если провод оборвался, ты сразу это видишь. А если радиосигнал пропал, ты уже ничего не сделаешь. Под эти задачи берут ТБ-1 и ТБ-3. Тяжелые бомбардировщики, такие огромные машины, размах крыла под 40 метров. Их начинают превращать в радиоуправляемые аппараты, которые можно направить на цель. По сути, в управляемые летающие боеприпасы. И здесь начинается серьезная инженерная работа. Нужно удерживать канал связи, передавать команды на рули, держать курс, учитывать ветер, инерцию и поведение машины в полете. И это все на лампах, на аппаратуре, которая весила как хороший такой шкаф, потребляла энергии как небольшой подъезд. И при этом работала иногда так, что инженер потом стоял и думал: это сейчас техника сломалась или просто так совпало? И есть вполне конкретные попытки боевого применения. В 1942 году такие аппараты пробовали использовать против железнодорожных узлов в районе Вязьмы. Машину выводили в район цели, а дальше наводили по радиокомандам. Но все упиралось в старые проблемы. Связь нестабильная, помехи, аппаратура капризная, задержки сигнала. В итоге массовой системы это тогда не стало. Но важен другой вывод. Идея уже существовала не только на бумаге. Ее попробовали под огнем. А между придумали и применили в бою разница огромная. После войны начинается другой этап. Появляется реактивная авиация. Подтягивается электроника, становятся точнее гироскопы, автопилоты, радиовысотомеры. И вот здесь выходит Ла-17.
Разработка примерно 1950 года. Сначала как самолет-мишень для ПВО, но потом появляется версия Ла-17Р, уже разведывательная. Это важный момент, потому что беспилотник впервые становится инструментом, который добывает информацию. Если говорить в цифрах, то Ла-17 мог летать со скоростью порядка 800-900 км в час. На высотах несколько километров с дальностью десятки, а в некоторых модификациях и сотни километров. В зависимости от самого профиля полета. Запускали Ла-17 не просто с разбега, а с наземной направляющей, используя пороховые ускорители для стартового разгона. После этого включался уже маршевый двигатель, и аппарат переходил в программный полет. Внутри работал автопилот, который удерживал курс и высоту с помощью гироскопических датчиков. А это уже та самая база, без которой беспилотник вообще не существует. Если аппарат сам не держит линию, никакой оператор его не вытянет. Дальше начинается еще более интересная инженерка, потому что в разведывательной версии нужно не просто лететь, а лететь стабильно, без рысканий, сильной вибрации, потому что иначе вся фотосъемка превращается в кашу и приходится решать задачи балансировки, демпфирования, стабилизации. С Ла-17 быстро выяснилось, если аппарат летит как попало, то и смысл в нем пропадает. ПВО не получает нормальную мишень, разведка не получает нужную картинку, и вся схема начинает рассыпаться. Так что в целом на то время инженерных проблем хватало. И хватало очень серьезно. При этом сама идея оказалась очень сильной. Во многом это действительно один из дедов нынешних фронтовых беспилотников. Такую систему можно было развернуть буквально в поле при минимальной инфраструктуре. Для этого нужно было поставить направляющую, закрепить аппарат, дать старт пороховым ускорителям, разогнать его до нужной скорости, а дальше он уже уходил в самостоятельный полет по программе. И это меняло саму логику применения. Ты уже не зависишь от аэродрома, а значит тебя сложнее вычислить и накрыть. Потом советские инженеры, как говорится, решают не мелочиться и выкатывают Ту-123 и Ястреб. Здесь все действительно серьезно. Машина массой под 35 тонн, длиной 27 метров, размах крылья около 8 метров, двигатель типа КР-15, скорость до 2700 км в час. То есть примерно 2,5-3 маха, высота полета около 20-22 км, дальность 3200 километров. И это все без пилота. То есть, по сути, это огромная реактивная болванка, которая летит сама по заданной программе, используя инерциальную навигацию, гироскопы, счетчики времени и никакого GPS, никакого спутника. Все на внутренней системе. Если где-то ошибка, то все, полетел не туда и привет. Но самое интересное было даже не в размерах этой машины, а в том, как решили вопрос возврата информации. Ястреб летал, снимал местность с большой высоты, собирал радиотехнические данные, а затем от него отделялся контейнер с аппаратурой и пленкой. Именно этот контейнер спускался на парашюте. Для него была предусмотрена отдельная система спасения и стабилизации, чтобы он не перевернулся и не разбился при приземлении. Аппарат мог не вернуться вообще. Главное, чтобы уцелела разведывательная информация. После этого появляются уже Ту-143 рейс и Ту-141 стриж. Целые комплексы, где есть все. Пусковые установки, машины управления, связь, станции обработки данных, транспорт, топливозаправщики, технические расчеты, и все это работает как единый механизм. Если Ту-123 это скорее стратегическая штука, то здесь уже оперативно-тактический уровень, ближе как раз к реальному полю боя. Ту-143 принимает на вооружение в 1976 году, хотя первый полет состоялся еще в декабре 70-го. Масса аппарата около тонна 200, тонна 300. Скорость около 1000 км в час. Высота полета от 50 метров до примерно 6 км в зависимости от задач. Дальность по маршруту до 180 км. Всего таких аппаратов выпустили около 950 штук. На одну эскадрилью могло приходиться до 12 беспилотников, несколько пусковых установок на базе тягачей, командный пункт, машины связи, станции дешифровки и транспорт для перевозки. Звучит и выглядит как полноценная военная инфраструктура. Запуск происходил с мобильной установки. Обычно это была пусковая на базе шасси ЗИЛ или МАЗ. Аппарат уходил по заранее заложенному маршруту, выполнял разведку с помощью фотоаппаратуры, а в более поздних версиях и телевизионных систем. После чего возвращался и садился на парашюте. Причем схема была не такой простой, как может показаться. Сначала выпускался тормозной парашют, потом основной, чтобы аппарат не разбился при посадке. После этого все только начиналось. Машину еще нужно было найти.
а приземлиться она могла не совсем там, где рассчитывали, особенно если вмешивался ветер. Поэтому бывало, что расчеты прочесывали поля и леса почти как поисковые группы. Потерять такой аппарат было совсем не безобидной историей. Далее аппарат вытаскивали, разбирали, пленку проявляли, а это не кнопка «скачать файл», как сейчас, и не картинка в реальном времени. Это прям химия, лаборатория, время, дешифровка, передача данных дальше по инстанциям. То есть нормальная тяжелая такая военная работа, где держится все не только на технике, но и на людях. Такие аппараты использовали в Афганистане для разведки районов, на Ближнем Востоке, в том числе в Ливане. Сирийцы применяли Ту-143 в 80-е годы. Эти машины сбивали средства ПВО, часть теряли из-за отказов, часть уходила не туда, куда планировали. Но в целом они работали. И к концу 80-х у СССР было все, что нужно для серьезной беспилотной программы. Серийность, инфраструктура, опыт эксплуатации и главное понимание того, как все это действует не на бумаге, а уже в реальной войне. Ну а потом приходит 91 год, и вся эта система начинает разваливаться. Советская инженерная машина вдруг остается без главного топлива, без финансирования. Формальное развитие еще продолжается. Есть, например, Ту-243, рейс Д, это модернизация более совершенной аппаратуры. Первый полет был в 1987 году. Появляются более продвинутые средства разведки, телевизионные каналы, возможность передавать данные почти в реальном времени по радиолинии, а не только через пленку. Для своего времени это серьезный был шаг вперед. На вооружение комплекс принимает в 1999 году, но к тому моменту страна уже прошла через такие 90-е, что даже хорошие решения часто оставались без нормального развития. В те же годы практически на голом энтузиазме тянули проект Ту-300 «Коршун». Это еще советская задумка, первый полет в 1991 году. Комплекс изначально видели как многоцелевой, не только разведка, но и потенциальная ударная работа. Подвеска боевой нагрузки, радиус действия в сотни километров, то есть уже шаг в сторону современных БПЛА. Но до ума машину тогда и не довели. Потом она безнадежно устарела. На этом фоне в 1995 году в Чечне применяет Пчелу-1Т. Это уже совсем другой класс. Масса порядка 140 кг, скорость около 150 км в час, дальность 60 км, высоты до 3 км. Формально это уже ближе к тем легким беспилотникам, которые сегодня кажутся привычными. Но по масштабу это несопоставимо с теми советскими программами, которые были. Несколько комплексов, около 10 вылетов, суммарный налет чуть больше 7 часов. Это не система, а такое точное крохотное применение. И выглядит это как попытка хоть как-то удержать тему на плаву. Но до уровня, повторюсь, советских программ с их сотнями аппаратов и развернутыми подразделениями это, мягко говоря, не дотягивает. И увы, к концу современных нулевых становится окончательно очевидно, что Россия отстает в беспилотной теме тех же израильтян, американцев, которые уже массово используют БПЛА типа Heron, Searcher, Predator, где есть длительное патрулирование, передача видео в реальном времени, точные удары. На этом фоне в 2009 году принимается решение купить израильские БПЛА. Сначала примерно 12 аппаратов на сумму $50 миллионов, потом еще партия. И это уже, как ни крути, не просто закупка, а признание, что свои разработки не закрывают потребности армии. Разработки они как раз были нужны. Параллельно, конечно, идут попытки сделать и свое. Появляется СКАД, тяжелый ударный беспилотник, показанный еще на МАКС в 2007 году. Есть Дозор 600 с заявленной продолжительностью полета до суток. Есть разные тактические комплексы. Но до 2014 года это все в основном было опытными образцами, либо ограниченные партии без настоящего массового развертывания. И вот только ближе к современному времени начинается реальное движение. Войска начинают поступать Орлан-10 с дальностью до 120 километров и продолжительностью полета до 15 часов. Гранат, Элерон, Тахион, более легкие комплексы для тактической разведки. Если собрать все это в одну линию, картина получается очень простая. Беспилотники в России не появились внезапно. За ними стоит долгая история, и первые идеи на самом деле у нас появились еще в дореволюционный период. Мощный рывок был в советское время. Ла-17, Ту-123, Ту-143, Ту-141. Затем, к сожалению, провал 90-х и вот попытки сейчас догнать упущенное время. Поэтому миф о том, что будто это все началось совсем недавно, можно смело отложить в сторону. История наших российских БПЛА началась задолго до нынешнего дня. И уж точно не с модного слова «дрон», а с первых чертежей
еще во времена Романова. И надеюсь, что наши беспилотники будут, опять же, самыми лучшими, такими продвинутыми и опережающими время, как в СССР. Друзья, что думаете вы? Было ли вам интересно узнать про первые БПЛА и про их историю? Пишите в комментариях. Ну а я с вами прощаюсь. До новых встреч. Пока.